Марина Сайфединова получает образование в Кыргызско-турецком университете в отделении ТВ, радио и кино факультета коммуникаций. Пока что она студентка первого курса. В будущем мечтает стать одним из лучших тележурналистов и внести свой вклад в развитие страны. Однако бытует мнение, что все-таки интернет-пространство заменит голубые экраны. Девушка рассказывает, что в таком случае ей придется идти заново учиться на более востребованного специалиста. Мне очень нравится тележурналистика. В будущем хочу стать хорошим, объективным журналистом. Однако на сегодняшний день общество постепенно переходит на интернет. Там же новости смотрят и другие передачи. Если через 10 лет телевидение исчезнет, а этого, я надеюсь, не случится, придется учиться на другого специалиста. На сегодняшний день многие, в основном студенты факультета тележурналистики, боятся, что через некоторое время весь мир перейдет на интернет-ресурсы. То есть вместо телевизоров новости или другие передачи будут смотреть исключительно через глобальную сеть. Однако, если заглянуть в историю, еще тогда люди прогнозировали, что телевидение перевернет жизнь всего человечества. Исчезнут театры и газеты. Это можно увидеть в отрывке фильма «Москва слезам не верит». Наверное, ужасно интересно? Очень. Вы знаете, вообще, со временем телевидение перевернет жизнь всего человечества. Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение. Когда только зародились первые телепередачи, говорили и про исчезновение радио. Однако каждая отечественная радиоволна продолжает свою деятельность и имеет собственную аудиторию. Ну а телевещание с такой большой историей никуда не денется, рассказывает Молдосиит Мамбетакунов. Самый старший среди средств массовой информации – это газета, а потом появился радио. Вот когда появился радио, все думали, что газет не будем читать. Когда появился после этого телевидение, все думали, что теперь радио не будем слушать, потому что телевидение все будет господствовать, потому что у него изображения есть, и аудио есть, и визуалы очень сильные и так далее, другие. И теперь такое же ошибочное мнение, по-моему, идет, вот когда появился интернет. Все сейчас думают, вот интернет сейчас пробьется, всем доступно, все можем писать, друг друга общаться и так далее, другие. Но одно есть такое «но». У интернета нет арбитра. Все, каждый гражданин может писать и получать информацию. Это правда или нет, никто не знает. А телевидение дает подробные и действительности, что происходит. Медиаэксперты отмечают здесь другую проблему. По словам Марса Тулигенова, вопрос стоит в том, что общество верит в фейковой информации, которая нередко встречается в интернете. Сведения, которыми может поделиться любой человек во всемирной паутине, необходимо проверять. Зачастую присутствует дезинформация. Телевидение, оно останется. Она работала до этого. Вот на сегодня, завтра будет отмечаться 60 лет наше кыргызское телевидение. И я думаю, что уже если она существует 60 лет, и будет дальше еще существовать, потому что на сегодня он сильно развивается, технология развивается. Каждый канал на сегодня имеет возможность открыть еще много каналов на своем канале, да? И это говорит о том, что телевидение не потеряет свою актуальность, наоборот, сильно будет развиваться. Отметим, что в прошлом году Кыргызстан перешел на цифровое вещание. Правительство к этому моменту установило по всей стране 54 цифровых передатчика, которые обеспечивают 95% населения цифровым телевидением. Также, по словам экспертов, у телевидения, которое имеет историю свыше полувека, большое будущее. Руслан Харизов, Бегима Джаныбекова, Алтынбек Кубанычбеков, Эрнест Умуралиев, Нью ТВ.